Друзья, всем привет из установочного центра SoundForce. У нас в работе находится Mazda 6, и мы установили сюда сигнализацию от компании Pandora. Здесь у нас модель VX4G V2, и это та самая версия, которая позволяет управлять сигнализацией прямо с вашего телефона. И, пользуясь случаем, мы хотим показать вам, как это происходит. У вас на смартфоне будет установлено вот такое приложение, с которого вы можете открыть и закрыть автомобиль, соответственно, выполнить автозапуск и посмотреть нужную вам информацию. Вот таким образом это выглядит. Ожидаем, пока автомобиль запустит двигатель. Вот. И точно таким же образом вы можете заглушить автомобиль. Друзья, ну а кому интересна такая функция, обращайтесь в наши соцсети.